Очередной этап наших работ на кухне — это вот удалить эту конструкцию, остаток дымохода. Она не несущая, поскольку сверху на видео вы видели, что эти кирпичи необожженные, поштукатуренные здесь, как видно, они не выходят не под перекрытие междуэтажное, а выходят сбоку по периметру дыры. Здесь вот есть деревянная такая конструкция, вроде как красивая, да, с вот такой опорой, вниз идет. Вот нам нужно эту всю историю сверху разобрать, а эту конструкцию поднять наверх, ну и соответственно поменять вот этот столб, опору. Мы купили новую, более массивную, 16 на 16 клееный брус, и сделать ее в качестве небольшой подпорки под перекрытие между этажей. По сути, оно и так может стоять, поскольку на данный момент его ничем ничто не поддерживает, и более того, нагрузка, которая была сверху в виде дымохода, там порядка 2 тонн строительного мусора я вынес на первый этаж, как вы видели, в мешках стоит 55 мешков уже, то в принципе это как бы дополнительная не мера безопасности, да, а конструктивный элемент, который будет в старом доме немножечко нас успокаивать, что потолок не рухнет. Тем более стены вы тоже видели, из чего сделаны. Для этого что нам нужно будет в первую очередь сделать? Это на всякий случай поставить 2 подпорки. У нас есть там один брус, из которого мы потом сделаем поперечины для заделки дырки в междуэтажном перекрытии. И один столб есть. Вот нужно будет из них соорудить сейчас 2 подпорки и, соответственно, поставить под потолок, упереть в пол, и потом разобрать вот эту всю конструкцию, которая сверху деревянных декоративных элементов. Этим, в общем-то, сейчас и займемся. Вот я подготовил 3 основных наших элемента, да, в этой истории. То есть вот есть у нас такая балка, которая будет впоследствии резаться и использоваться для поперечин в перекрытии между 2-м и 3-м этажом. Есть вот такой у нас столбик готовый. Его нужно тоже длинный, необходимый сделать. И есть у нас вот это, как это, стойка, да, брус 16 на 16, он квадратный клееный брус, который выдерживает большую нагрузку. Он будет у нас служить в качестве подпорки, дополнительной подпорки безопасности между 2-м и 3-м этажом. Хотя, в принципе, перекрытие и так стоит без каких-либо дополнительных элементов. Ну, сейчас будем размечать все и подрезать подпорки нужной длины, делать их. Сначала я хочу выровнять низ этого бревна, потому что он под углом. И дальше уже отмерю нужную длину и с другой стороны, соответственно, подрежу. Пока пробуем лобзиком все это дело отпилить, поскольку толщина чуть больше, чем надо. Очки забыл. Поскольку летит стружка очень высоко. Ну, что-то пока не хочет вообще пилить.
Даже непонятно, по какой причине. Понятно, по какой причине. Причина обычная: гвоздь. Ну, возьмем немножко дальше. Длина позволяет. Ну, потихоньку идет. Будем чуть отдохнуть лобзику. Идет процесс. В конце опять мы подзастряли. Ну так, отпилилась. Теперь замеряем нужную длину и отпилим с другой стороны. Кстати, видите, какие гвозди старые, квадратные. Я, честно говоря, таких давно не видел. И редко где, в принципе, видел. Наверное, достаточно старые. Толстый и квадратный. В общем, отмерил я нужную длину. Теперь задача эту длину отрезать. Надеюсь, что здесь будет немножко легче. Тяжело лобзик идет, потому что практически на всю длину полотна
толщина этого бревна и греется, чувствуется по запаху. Так, отпилил я бревно нужной длины. Скорее всего, это дерево эвкалипт, но, по крайней мере, похоже по наружной части его. Оно не такое крепкое, насколько я понимаю, но за счет того, что толщина на всю длину полотна фактически, то не очень легко шло, ну, отпилилось. И хорошо. То есть первая заготовка бревна у нас нужной длины теперь есть. И нужно будет вот эту балку тоже немножко укоротить, поскольку она практически нужной высоты, длины. И дальше можно будет устанавливать на кухне в качестве подпорок. Вот эту доску я приготовил. Мы ее под потолок разместим и под ней поставим две эти подпорки. Так что осталось отпилить кусок от этой балки. Так, пришла очередь этой балки. Ту я уже отпилил и, соответственно, отнес наверх. Будем пробовать пилить эту. Так, даже в очках пыль летит в глаза. Так, дам передохнуть лобзику, потому что тяжело идет, чтобы не перегрелся. Будем пробовать продолжать пилить.
застряли на одном месте. Пусть лобзик еще немного отдохнет, остынет. Будем пробовать дальше. Вроде бы немножко остыло лезвие. Смотрим, как пойдет. Но очень тяжело пока продвигается. Немножко поменял положение бруса, потому что ползет, невозможно пилить ровно. Ну вот видите, какое дерево плотное. Не знаю, что это, сосна, либо что-то другое. Но достаточно крепкое и твердое. Ну, лобзик справился. Будем дальше мерить и смотреть, насколько точно получилось. Я еще немножечко подровнял торец. Немножко он косо пошел при первом порезке. Поэтому сейчас подровнял. И следующим этапом будем уже мерить и устанавливать. Так что в следующем видео покажу уже процесс установки на кухне. Для этого все теперь нужно перенести туда. Всем хорошего дня.